Привет, меня зовут Виктор, я родился и всю жизнь прожил в Харькове. В 2012 году окончил Харьковский государственный технический университет строительства и архитектуры по специальности архитектор зданий и сооружений. В институте уже начал осваивать 3D-макс для учебных проектов на примитивном достаточном уровне. После окончания университета... Семь лет проработал архитектором, два года, точнее, я проработал участь в университете еще, и потом еще работал после достаточно долго в разных местах. И помимо архитектурного проектирования, я все это время осваивал и для работы, и для себя 3D-графику, в частности 3D Max. И постепенно стал понимать, что это меня намного больше привлекает, чем проектирование и осознал, что я вот именно 3D-художником хочу быть. В этой профессии и, соответственно, в этой компании я уже... Сейчас, стой, подожди, я не посчитал. Я работаю уже 4 года в CGI. Очень кайфую от разнообразия задач, которые мне попадаются. Я очень люблю делать нестандартные вещи. Те, для которых мне нужно проявлять какой-то творческий подход, узнавать что-то новое, развиваться. Очень вдохновляюсь, конечно, своими коллегами и коллегами вне нашей компании, которые делают крутые вещи. Вдохновляюсь от изящных решений сложных проблем, которые позволяют рационально и быстро выполнить какую-то задачу которая потребовала бы огромного количества времени. Ну и, конечно, вдохновляюсь тем, что мы создаем просто красивые вещи, красивые картинки. С CGI School я познакомился случайно. Меня товарищ, коллега пригласил на большой день открытых дверей в Харькове, который проходил. Точнее, это была презентация первого харьковского буткемпа. Я пошел туда просто из интереса, послушать, посмотреть. У меня не, не стояло цели менять работу. Но когда я вот, познакомился с, с Bootcamp, с этой компанией, я осознал, что я должен сменить сферу деятельности, наконец уволиться со своей прежней работы и пришел сюда. Прошел достаточно успешно курсы Bootcamp, потому что у меня уже был некоторый опыт работы в 3D Max и стал выполнять реальные задачи. Спустя один год работы я принял участие в выборах менторов, которые успешно прошел, и стал ментором у тех ребят, с которыми вместе работал, и в дальнейшем брал под свое менторство новых ребят, которым помогал набираться опыта и выполнять задачи так, как я их выполнял в начале своей карьеры. Я каждый день разрываюсь между этими двумя должностями. Мне очень нравится быть 3D-визуализатором, самому выполнять задачи. Я люблю выполнять необычные, не задачи, в которых нужен творческий какой-то подход. И без этого я никак не могу. И, конечно, это немного мешает качественному менторству. Но я стараюсь совмещать. Менторство, в свою очередь, безусловно, тоже очень интересное занятие. Ты помогаешь новеньким ребятам, передаешь им свой опыт и сам развиваешься очень сильно в плане коммуникации с людьми, собственной организации. Вот поэтому я, как бы мне не хотелось что-то одно для себя выбрать, на данный момент не могу разделить эти две должности и совмещаю. Очень важными чертами характера являются внимательность и терпение. Если человек не может уделить достаточно внимания какой-то мелочи, деталям, то, наверное, он не сможет стать полноценным специалистом, потому что наша профессия требует полного погружения и вовлечения в какую-то область знаний. Также большой плюс будет у тех ребят, которые как-то были связаны либо с архитектурой, либо с дизайном, либо с какими-либо еще художественными направлениями, потому что у них уже заложена база, которая требует длительного времени на ее создание. И они, конечно, будут опережать тех, кто никогда не был связан ни с чем подобным. Перспективы этой профессии колоссальные, и с течением времени они все увеличиваются, потому что все больше производителей переходят в онлайн, производства растут и требуется большое количество компьютерных изображений, компьютерной графики также растут огромными темпами сферы виртуальной реальности, дополненной реальности, которые как раз тоже требуют нашего, нашего труда. Впоследствии наступления коронавируса, карантина и локдаунов также ситуация с количеством работы для нас поменялась в лучшую сторону, так как все больше производителей заинтересованы в том, чтобы размещать свои продукты не в магазинах физических, а в интернете. И, конечно, им необходимо большое количество компьютерных изображений. Ну, безусловно, есть талантливые к самообразованию люди, которые, наверное, могут сами при помощи интернета достичь высокого уровня за короткое время. Но тот же самый человек, который пришел сюда, и если бы он учился на онлайне, однозначно здесь приобретает гораздо больше и быстрее. Он попадает в среду единомышленников и в среду полностью наполненную этим процессом, этой отраслью. И он только этим и живет. И, конечно, никакой онлайн-курс и самостоятельный, тем более, поиск туториалов не сравнится по эффективности. К тому же ребята, с которыми мы работаем на Bootcamp, после выпуска приступают к задачам наших клиентов, с которыми у нас уже сложились хорошие отношения, и мы, как преподаватели, заинтересованы в максимальном результате наших студентов для того, чтобы сделать нашу работу лучше и брать большие объемы работ. После выпуска мы не бросаем наших студентов один на один с клиентом, а продолжаем их поддерживать, вести задачи и контролировать их качество. И тем самым гарантируем, что этот специалист сможет не просто приступить к какой-то работе, а сможет ее качественно выполнить и заработать на ней деньги. Мое золотое правило в работе и то, что я стараюсь навязать студентам, это прежде всего соблюдать порядок во всем, что они делают. Все должно быть осмысленно, обдумано и четко по своим местам. Если человек делает работу непоследовательно, к сожалению, результат будет некачественным. Думаю, что я намного лучше сейчас отличаю рендеры фото, чем в начале своей карьеры. Но есть такие рендеры мировых профессионалов, которые, конечно, никто не может отличить от фото. Есть также плохие фото, которые многие принимают за рендер. Я советую ребятам не сомневаться, если вы уже увидели информацию об этих курсах, если вы хоть немного заинтересовались, значит, надо идти и получать новые навыки, новую профессию. Если вообще это окажется не вашим, ну, вы сможете уйти и заняться чем-то другим. Но гарантирую, что как бы ни было, вам здесь будет очень интересно. Вы не проведете это время зря. Главное запастись терпением. И понимать, что ничего не бывает просто, легко, вы, конечно же, вынуждены будете потратить огромные усилия для того, чтобы стать мастером в этой профессии, как и в любой другой. Поэтому приходите, мы рады будем вас видеть. <клод>